Вот еще одна совершенно потрясающая шапочка. Тоже такой фактуры, смотрите. Это все камушки, фактура камушки. Такая вся выпуклая. Ну и опять осенние мотивы. Осень навевает и унылая пора, и очарование. И, конечно, это самая красивая пора, когда деревья вот такие красивые, вот как на моей шапке. Просто чудо. Ну, чья шапка? Налетай. Как часто вижу я сон, мой удивительный сон, которым осенью танцует вальс постом. На ковре из желтых листьев, в платьице простом, из подаренного ветром крепкая шина, танцевала подворотне осень вальс бастон отлетал.